Всем привет! В ремонте у меня Honda Civic замена нижней шаровой опоры. Для замены нужно в первую очередь зафиксировать автомобиль, приотпустить гайки на колесе и поднимаем автомобиль. Теперь можно снимать колесо. Снял колесо, заранее отпустил ступичную гайку на опущенном автомобиле. Теперь откручиваем верхнюю опорную шаровую наконечник. развозим тормозные колодки и снимаем тормозной суппорт. Рулевой наконечник гайки на 17. Также на 17 верхняя опорная шаровая. Для комфортного снятия всех резьбовых соединений. Рекомендую счистить металлической щеткой И чем-нибудь смазать Типа выдашкой У кого нету съемника для снятия шаровой Воспользуйтесь молотком Ударом в эту полость Она выскочит Развести тормозные колодки Воспользуйтесь отверткой Засунуть между колодками и тормозным диском, тем самым раздвинете тормозные колодки. Теперь снимаем вот эту шаровую верхнюю, откручиваем скобу, которая держит тормозную трубку и вот эту планку для датчика АБС. Также откручиваем датчик АБС. Вот, открутил тормозной суппорт открутим два болта на 17 так после этого откручиваем два болтика отверткой и снимаем тормозной диск и откручиваем нижнюю шаровую забыл сказать откручиваем до конца ступичную гайку и после этого снимаем нижнюю шаровую опору. Снял поворотный кулак и видим шаровую опору. Попробовал люфт. Если он даже и есть, но руками я не ощутил. Так, ну так как все снято, все-таки будем менять на новую шаровую. Для замены шаровой опоры снимаем стопорное кольцо и выпрессовываем шаровую вовнутрь. Все, продолжаем работать. Ну вот, ремонт на этом пока что прекращается. Так как обнаружил, что ступичный подшипник изношен. Вот, послушайте. Так что ждем подшипник и будем продолжать. Подшипник. Вот такой номер производства Япония. Так, теперь здесь выпрессовываем в первую очередь внутреннюю часть. Потом снимаем стопорное кольцо и выпрессовываем уже сам подшипник. На ступице осталась внутренняя часть подшипника. Сбиваем ее ну вот, сбили. Теперь снимаем стопорное кольцо и достаем остаток подшипника. Все, подшипника нету. Теперь очищаем, смазываем графиткой, запрессовываем подшипник вот так. Там ставим стопорное кольцо. Ну и смотрим дальше. Все, подшипник запрессовал совсем другое дело. Теперь осталось шаровую и собираем все обратно. Перед установкой снимаем пыльник, чтобы когда запрессовывать его, чтобы пыльник не повредить. И шток этот разрабатываем во все стороны, чтобы смазка распределилась по шару. Поворотный кулак собрал. Теперь Ставим все в обратном порядке. Не забываем чистить и смазывать графитной смазкой. Гайки все позажимал. На резьбовые соединения стараюсь ставить термосадочную трубку, чтобы меньше гадости попадало на резьбу, чтобы в дальнейшем легче было откручиваться. Все, теперь ставим тормозный диск, суппорт, колесо. Ну вот, поставил колесо. Зажимаем ступичную гайку и фиксируем ее ударом молотка. Так, всем спасибо за просмотр. Спасибо за поддержку. Ставим лайки. Подписываемся. Подписчикам привет. У меня их много. 13 человек. Спасибо за поддержку. И передаю привет Дене, Денису, владельцу автомобиля. Все, всем пока, спасибо.